Привет всем, друзья! А вы знали, что можно сделать из простой консервной банки такую самоделку, которая для многих людей станет очень нужной вещью? В первую очередь с банки нужно снять этикетку. Сбоку вокруг дна поставить множество точек. В нарисованных точках сделать отверстие. Отрезать крышку. Вырезать дно. Сбоку поставить 4 метки с одинаковым интервалом друг от друга. На метках сделать отверстие. В проделанное отверстие вставить гвозди или длинные саморезы. На саморезы установить сетку. На сетку насыпать камней. Керосинку заправить керосином. Пропитанный керосином фитиль поджечь. Отрегулировать огонь, чтобы не коптил. Сверху установить самоделку с камнями. Теперь это изделие можно брать с собой в поход, установить в палатке и обогреваться им. Снизу горячий огонь нагревает камни, тем временем вырабатывая тепло. Также эту самоделку можно использовать в небольшом помещении. Керосиновую лампу можно заменить обыкновенной свечкой. Вот таким простейшим способом я сделал мобильный камин. Кому эта хитрость и идея для самоделки понравилась, оцените лайком. Не забудьте подписаться. Всем удачи, пока.